Я как своей жене на 8 марта подарил котенка. Ну, мне нравятся кошки, я подарил котенка. Ну, теперь этот котенок вырос, правильно, теперь это кошка. Понаблюдайте за кошками и котами, да? Женское мышление. Вот женское. Куда она идет? Что она думает? Ну, никакой, вот никуда, чего. Вот у собак мужской ум. Тузик ко мне подошел, сидит. Мурка, иди сюда. Встала, что-то посмотрела. Вообще шла в другую комнату.